Автор Степан Кадашников. Ветер войны. Как много было тех героев, чьи неизвестны имена. Навеки их взяла с собой свой край неведомый война. Они сражались беззаветно, потом последний берегли. Их имена приносят ветром, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя через десятки мирных лет: «Прикрой меня! Прикрою, Коля!» И вспыхнет вдруг ракета свет, а Коля в этом тихом поле лежит, не встанет никогда. Лишь горький ветер нам порою напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны, но это все-таки не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним это горе, осталась в памяти война. И русское родное поле приносит ветром